Чтобы избавиться от икоты, нужно прекратить спазмы диафрагмы и пищевода. Сделать это можно либо путем отвлечения внимания, либо с помощью дыхательных приемов. При каких обстоятельствах возникает икота? Первое. Общее охлаждение, особенно при алкогольном опьянении. Второе. При перерастяжении желудка, переполнении его пищей. По мнению специалистов, подобные непроизвольные сокращения мышц могут исходить от пищевода. Нарушение глотания и застревание пищи в пищеводе провоцируют спазмы в том месте, где пищевод переходит в желудок. Третье. При раздражении диафрагмального нерва. Так называемая обычная икота представляет собой проявление нервного тика. Это происходит под влиянием диафрагмального нерва, который по неизвестным причинам передает возбуждение мышцам диафрагмы. В результате возникают неконтролируемые спазмы. Может ли быть икота симптомом заболеваний? Икота может быть симптомом некоторых заболеваний. Например, в случае раздражения диафрагмы при воспалительном процессе в брюшной полости. Иногда она становится продолжительной и болезненной. Икота возникает при некоторых заболеваниях головного и спинного мозга, а также может наблюдаться при инфаркте миокарда, инфекционных заболеваниях и психическом возбуждении. Что делать при длительной икоте? В случаях длительной упорной икоты необходимо обратиться к врачу, который установит ее причину и назначит лечение. При развитии почечной недостаточности также может наблюдаться постоянная или периодическая икота. Она бывает следствием развития абсцесса или опухоли в области грудной клетки, диафрагмы или пищевода. У некоторых людей икота возникает в связи с причинами психологического характера. Она напоминает реакции с переходящими параличами у солдат, испытывающих страх перед боем. В таких случаях икота носит бессознательный характер и отражает желание избежать очень неприятных событий. Некоторые лица страдают икотой в послеоперационном периоде, что может быть реакцией на обезболивающие препараты. Что делать, если икота не проходит? Когда у вас не проходит икота, вы предпринимаете большие усилия, чтобы заставить ее исчезнуть. Вы сосредоточены на своей грудной клетке и сознательно напрягаете диафрагму. Но напрягаясь и пытаясь подавить следующий ожидаемый вами приступ икоты, вы только осложняете положение. Рекомендуется следующее. Проглотите небольшое количество чего-нибудь горького или кислого. При попадании чего-либо необычного в пищеварительную систему спазмы, как правило, проходят. Попробуйте пососать кусочек лимона. Попытайтесь подавить икоту рефлекторным путем. Положите палец на стенку глотки таким образом, как будто вы собираетесь вызвать рвоту. Однако на самом деле не надо доводить свои действия до такой степени. Таким способом вы можете прервать установившийся ритм икоты. Попробуйте заглушить икоту водой. Если выпить большой стакан воды мелкими глотками в размеренном темпе, можно добиться прекращения икоты. Таким способом смываются остатки пищи с нижней части глотки и, возможно, устраняется их раздражающее действие на проходящий в этой области нерв. Попейте воду в наклонном положении туловища. Положение типа вверх дном предполагает совершенно новый подход к лечению икоты. Наклоните туловище над раковиной и начинайте отпивать воду из стакана, отодвинутого как можно дальше от вас. Используйте метод внезапного испуга. Например, пугайте жертву икоты внезапным хлопком надутого пакета или громким окриком. Это может моментально прервать спазм. Попробуйте народный метод с нитью. Жители южных районов Техаса испанского происхождения пользуются популярным в народе приемом прерывания икоты с помощью красной нити или полоски материи. Их повязывают вокруг головы ребенка в области лба на уровне переносицы. Возможно, ребенок направляет глаза на нить и таким образом переключает свое внимание. Это как раз то, что нужно для прекращения икот. Подсластите пилюлю. Посыпьте немного сахарного песка на спинку языка и проглотите его. Можно размешать ложку сахарного песка с небольшим количеством пива и выпить эту смесь. Подержите за язык. В очередной раз, когда вас будет мучить икота,
икота, откройте пошире рот, возьмите язык, слегка потяните его и подержите несколько секунд. Такой способ лечения икоты предпочитал личный врач президента Кеннеди, который, как они говорят, никогда не подводила в случае обычной икоты. В каких случаях необходимо обратиться к специалисту? Если икота продолжается больше часа, если приступы икоты возникают по несколько раз в день или несколько дней в неделю, если кроме икоты у вас отмечается боль в груди, изжога и нарушение глотания. Берегите себя и будьте здоровы!